Так, строим беседку с камином. Будет у нас с теплыми полами, с водой, со всеми, как говорится, удобствами. Кирпич ручной формовки. Здесь будут панорамные стекла. Здесь у нас вставки из итальянских стеклянных блоков. Все, как говорится, по фэншую. Да, вот у нас такая беседка, мы заходим в нее. С левой стороны у нас такой замечательный каминчик с функцией гриля. Можно. Дальше идет мойка, столы, электроплита, шкафчики. И на 2,5 стороны панорамные окна. Очень уютно, очень замечательно. Вот это вот выполнено из итальянского стекла блочного. Выглядит, как в солнечную погоду, конечно, замечательно и действительно дает свет. Здесь вот даже его включать не надо. Очень красиво. Прям глазки можно закатывать. Такая люстра в форме канатов. Тоже специальные лампочки декоративные, ну, со светом, естественно, но они дают очень теплый, приятный свет. У нас солнечная погода. Приехал поснимать беседку, которую мы сделали несколько месяцев назад. Просил у заказчиков разрешение, они согласились. А это уже говорит о многом. Смотрите, у нас получается такая большая панорама из стекол идет. На 2,5 стены, можно сказать, это усеченный угол. С этой стороны сделали вот такой каминчик. Ну, такой каминчик, чтобы можно было шашлычок делать. То есть сразу заказчики попросили. Очень интересный дизайн. Все сразу. Оно как-то и современное, и по-деревенски. Здесь вот у нас вставлены, опять же, по просьбе заказчицы, это прозрачные такие, как в Советском Союзе были. Вот, видимо, вспомните, наверное, такие блоки, как кирпичные, из стекла сделаны. Но это именно итальянские. В солнечный день, конечно, смотрятся замечательно. Они действительно дают освещение помещения. Рекомендую мой мастер. Рекомендую мой мастер. Заказывайте, ставьте лайки. Мы будем делать изделия вашей мечты. Это и касаемо печей, и касаемо беседок, и касаемо комплексов. Все, что вам нужно, надолго, красиво, недорого, это к нам. Многие заказчики наши считают, что у каждого из них лучшая печь. Мы не будем скромничать и скажем, что это действительно так. А почему так? Потому что каждая печь в каждом доме, она индивидуальна. Например, есть отопительно-варочная с хлебной камерой, отопительно-варочная с каминной дверкой, с лежанкой, без лежанки и так далее. То есть очень много вариаций печи. Более того, в каждом помещении где-то выше потолки, где-то ниже. Где-то нужно больше печи, где-то меньше. Где-то идеальное расположение нужно так расположить, чтобы она оптимально вписывалась и в дизайн самого дома, и чтобы было удобно ей пользоваться, и чтобы она во все помещение идеально распределяла тепло. Соответственно, когда ты к каждому дому подходишь именно вот с таким индивидуальным подходом, плюс немаловажно соотношение цены и качества, то и выходит, что в каждом доме у человека действительно идеальная печь, лучшая. Так что заказывайте, ставьте лайки. Всего вам доброго. И главное, что я бы хотел сказать, обращаясь к нам, вы зайдете в нужную дверь.